Твари. Привет, солнце, на связи снова Дарья. Сегодня мы с Чихару будем проводить 24 часа на острове. Надеюсь, вам понравится такая идея. Я не сказала, что буду участвовать в этой идее. Ну, Чихару, пожалуйста. Это будет очень весело, обещаю. Ну даже не знаю. Отлично, идем. Чихару, держись крепко, мы отправляемся в морское путешествие. Приехали. Чихару, ты где? Ты же плавать не умеешь, куда ты лезешь, дура? Скучно. Это будет очень весело, обещаю. Я же говорила, что это плохая идея, зачем ты нас сюда привела? Я хочу есть. Поплыли за рыбой. Дарья, ты дура, ты же облюешься потом, что ты делаешь. Смотри, какая вкуснятина. Куда я попала? Ням-ням-ням-ням. Какой ужас! Ты вообще не ела, не критикуй. Ну давай в прятки. Отстань от меня. Смотри, тут доски, видимо, мы тут не первые. Ага, зато последняя. Чихару, он е-е-е-е-е-е-те. Блин, я опаздываю. Ну наконец-то, я уже устала тебя ждать, пошли быстрее.